11 января сейчас делаю эту съемку. Друзья, товарищи, смотрите, какое красивое место. Белые скалы в Абхазии, Цандрыпш. Погода, красота. Что делать в Абхазии или в Сочи? Вот когда меня спрашивают, что делать? Надо ехать путешествовать, приключения, созерцание. Смотрите, какая красотища. Ну, отсюда, конечно, на дачу Сталина холодная речка. Полюбоваться вот так морем. Смотрите, бирюзовый цвет, аж там в конце глубокий цвет. Очень красивое место, так что рекомендую.